Я хочу вам сказати прості слова, які для мене особисто стали мотивуючі кожного дня. Вони дуже прості. Я кожного дня про це собі наголошую. Але в ті часи, коли я їх створив російською мовою, тому я не роз'єдную. Людина може бути патріотом і негарно володіти українською. І це йому не заважаєте боротися за нашу державу. Тому, друзі мої рідні, прості слова, на хвилинку, на секундочку, оторвіться від суєти, оторвіться від цього всього бренного в нашій житті, від всього того, яке тягне нас неізвісно куди. Сатана зробив все, щоб ми усомнились в себе, в тому, що чоловік в образі Бога чоловіка способен творити чудеса. Он сегодня сделал все, что в суете мы забываем о своих детях. Он сегодня сделал все, что в суете мы забываем о своих родных. Мы перед собой ставим какие-то цели, а наша основная цель – это построить храм под названием «Душа». И этот храм под названием «Душа» даст возможность объединиться нам. И это единственное Царство Небесное, что нам обещает. Я как человек, который верит в другую жизнь и сознательно идет этой жизнью, далеко не ангел. Но я вам могу сказать, что каждый человек имеет право возобновить свою жизнь, начать жить заново. Совершая ошибки, нужно уметь их исправлять. И каждый день я поднимаю глаза в небо и говорю простые слова. Свершилось под сводом небесных светил великая тайна рождения. Я радостным криком тогда известил весь мир о своем появлении. За то, что я здесь, спасибо ему, всю жизнь небесам буду кланяться. Я голым пришел, и я голым иду, но я верю, что что-то останется. Шагнул за порог, и за поворот дорога вела за околицу, где каждый по-своему жизнь познает, и каждый по-своему молится, где каждый отыщет на небе звезду, которой душа его тянется. Я голым пришел, и я голым уйду, но я верю, что что-то останется. Меня заносило в чужие края, я попусту жизни растрачивал. Петляла порою дорога моя, порой я с дороги сворачивал. Я видел богатство и видел нужду, как души страдают и ранятся. Я голым пришел, я голым иду, но я верю, что что-то останется. И жизнь, называя азартной игрой, я мерил себя не по-среднему. Я знаю, что я не последний герой, но буду идти до последнего. На радость друзьям, да и врагам на беду. Живу, как душе моей хочется. Я голым пришел, я голым иду, но я верю, что что-то останется, друзья мои. В далекие страны летят журавли, разлука судьбой уготована. И может быть, когда-нибудь в траву упаду звездой, и клин журавлиный потянется. Я голым пришел, я голым иду, но мы верим, что что-то останется. Спасибо. Помолимся, друзья.